такая задница? Да я думаю, нет, ну по встречке хуярит, блядь. Блять, ты что делаешь? Стой, тормози на аварике. Зачем он средний? Вот так колеса поставил, а задние у него остались. Типа круто. Вот. Развал. Почему на задние так не сделал? Да выпендривайся называется. Автомобиль. Вы отдаете только ПДС, а машина остается у вас. А у нас звонок. Говорите. Это СКС «Автоломбард». И вы правы. ООО СКС «Ломбард». Мы не единственные, мы надежные. 299 25 20. Что ты хочешь? Что ты там сидишь, дура ебаная, блядь?
Охуеть, никого не зацепило. Заебись. Приехали, блин. О, твою мать! Останови запись. Бля. Бля. Сука, блядь. Так я и думал, блядь. Сука, блядь. Ой, ё-моё. Ой. Ой. Ой, Аккуратно. ты не подъезжай к нему, Женя, не подъезжай к Бля. нему, блядь, не подъезжай к нему! Что не поддержать? Остановиться надо, наверное. Ой, блин. Зацепил машину, погнул. Блядь! А там нет Ёб никого. твою мать. Ёб твою мать. Блядь, что такое, ёп? Ну, Ты чё, блядь? Ты чё, ёпта? Чего? куда ты ехал, ёпарасоте, ты чё, не ешь? Ну и чё, на тормоз что ли не нажать? Чё ты творишь? Ну ёбаный в рот, блин. Ну пиздец.